А ну, пошел. Отсюдова. Развелось. Бродяг. Бородатый мужик в форме дворника топнул ногой и смачно плюнул на асфальт, смотря вслед удирающей дворняжки. Дворнику было все равно, что маленький замерзший песик бегал в поисках тепла. Уже несколько дней, как он, преданный своим хозяинам, ночевал на снегу возле налоговой конторы. То и дело он подбегал к сотрудникам, судорожно втягивающих сигаретный дым во время коротких перекуров. Но надежды, что ему перепадет маленький кусочек еды, таяли. Похоже, зима остудила не только окружавший его мир, но и сердца людей. Вечерело. На заснеженных улицах зажигались фонари. От их холодного света, падающего на дорогу и сугробы, становилось еще холоднее. Лапки песика совсем замерзли, а в животе было предательски пусто. Никто так и не кинул ему даже маленького кусочка булки. Теперь ему предстояло провести еще одну ночь на улице. Мимо проехала машина. Вдалеке залаяли собаки. Сердечко забилось сильнее. В случае, если они его почуют, он не успеет убежать. Песик сел у ворот налоговой. Поочередно поднимая к груди замерзшие лапки, он провожал взглядом выходящих из ворот людей. Ему повезло. Женщина заметила жмущегося к воротам песика и подошла ближе. Взяла его под мышку и пошла по дороге, вдоль которой росли покрытые снегом кустарники. Он не знал, куда его несут. В конечном счете, его могли просто отнести подальше от налоговой и сбросить в кусты. Кому нужна бродяжка? Но кустарники закончились, а песик продолжал сидеть на руках у женщины. Его не выкинули. Женщина зашла в подъезд. В нос песика ударили новые запахи. Пахло кошками, другими собаками и едой. Сердечко снова забилось сильнее. Женщина поднялась на второй этаж и позвонила в дверь. Через несколько секунд раздался звонкий лай и послышались шаги. Дверь открыла девушка. «Простите, это ваша собачка?» Женщина указала подбородком на маленькое бежевое создание под мышкой. Явно уже не щенка. «Нет, это мальчик, а у нас две девочки», — ответила девушка. «Но все равно, давайте его сюда, не ночевать же ему на морозе», — продолжила она, протягивая руки и забирая дрожащего песика. Он был очень холодный, но на удивление чистый. «Ну и что мне с тобой делать, а?» — дружелюбно сказала девушка, разглядывая незваного гостя, который уже вполне освоился и обнюхивал пол и стены. Незнакомец вызвал живой интерес у других обитателей квартиры двух пинчеров. Они виляли обрубками хвостов и таращили глаза. «Неужели кто-то еще будет есть из нашей миски? Придется тебя выкупать, хочешь ты этого или нет». Девушка подняла песика с пола и понесла в ванную. Он не сопротивлялся, пока его намыливали шампунем и промывали теплой водой. Когда он полностью высох и поел, то продолжил исследовать свой новый дом с опаской и интересом. За ним следом с не меньшим интересом следовали две собачки, поэтому песик периодически оборачивался. В комнатах было тепло, чисто и вкусно пахло. Когда пришло время спать, песик запрыгнул на кровать, будто знал, что она предназначена для сна. «Нет, нет, дорогой, ты будешь спать вон там», мягко, но строго сказала девушка, указав на кресло. Песик повиновался. Спрыгнув с кровати, он забрался на кресло и, немного покрутившись, улегся. Так он проспал всю ночь. Но наутро он решил попробовать еще раз и перебрался на кровать, лизнул лицо девушки, уткнулся в плечо и заснул. Девушка не стала прогонять его. Натерпелся, бедолага, подумала она. Для песика, которого назвали Вольтик, начиналась новая жизнь, без холода, голода и предательства. Без одиночества. Дорогие зрители, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!